И всем привет, дорогие друзья, с вами я на связи Иновский. И сегодня мы с вами поиграем в Крафтсмен. Да, Майнкрафта у меня нету, денег на карте нету, но не суть. Сегодня я вам покажу, как построить игру Метель первую главу. А третью главу, кто хочет, пишите в комментариях. И мы сейчас начнем. Так, нужна равнина. Ну, вот здесь вот подойдет. Так, берем нужные вещи. Так, вот это. Так, еще что. Погоди. Так, я снова на связи. Тут опять эта гребаная реклама была. Так, берем еще стеклышко. Идем обратно сюда. Берем вот это. Ну, для начала давайте начнем строить платформу. Так. Делаем небольшую платформочку. Так. На одну вот столько хватит. А вот это другое помещение. Так, это все убираем. Это нам нифига не нужно. Так, вот так, вот так. Так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так. И дальше проводим. Так, так, так. Вот так, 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 вот так. Ну, короче, давайте на связи пока. Я пока что здесь все обустрою, а потом я с вами свяжусь. Ну что ж, ребята, я закончил все это дело, сделал платформу. А сейчас мы начнем с основного. Со стен. Так, берем вот это. Ну, как бы там еще из дерева было, но разные места, так еще кирпич нужен. И еще вот эта штука для декора отлично подойдет. Так, берем, делаем здесь стенки. Так, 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 так. И вот здесь вот тоже. Кому нужна эта игра, она называется Метель Horror Escape. Ну, короче, просто можно и в Play Market, и в App Store просто написать Метель на русском, на английском, на каком хотите. Все играете. Главное не оставлять там, ну, пасхалки маньяку. Ну, чтобы он не узнавал, если вы что-то взяли, быстрее верните на место, когда он придет. Так, ну, короче, вот такая стенка готова. Давайте сначала с нашей клетки начнем. Так. Берем вот это, отсюда будет наша клетка. Так, еще вот здесь вот блоки. И вот так вот. Если кто хочет, я могу и про другие игры снимать. Скоро еще про Melon Playground сделаю. Кстати, скоро там обновление будет. Так, вот это здесь готово. Теперь у меня так вместо этого. А нет, это нам еще пригодится, а вот это нет. Так, берем решетку. И вот так вот делаем в нашей клетке. Такс, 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 такс. Это ломаем. Так, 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 так. Но мы так не проходим. Ну, полублоки так-то поставим. О, сейчас двери поставим железные. Вот, отлично. Так, теперь берем кнопки. Не, кнопки же здесь находятся. Так. Так, ну открывается. Берем вот так вот, заходим обратно. Ну все.
Так, здесь все это готово. Но здесь она, конечно, каменная, а вот здесь нет. Так. Дверь для нашего маньяка. Вот так вот. Ну, пока что мы все это дело построили. Потом выходим, и вот здесь вот окно. 2 на 2. Так. Вместо кнопок берем таблички. Ой, это картина. Где эти таблички? Да, опять это реклама. Так, таблички. Да, 100% какой-то слепой. Может быть, здесь где-то. Так, где эти таблички? Хотя таблички потом вы сами сможете найти в Майнкрафте или других. Я нифига не нашел. А, вот они, блин. Чё я такой тупой-то? Стоп, а где я табличку-то поставил? Так, у нас уже ночь скоро. И это как бы... который закалывает дверь. Не суть, я и так это не знаю. Так, вон там вот были ржавые кирпичи. Так вот, прям так. Можно бы мне сейчас кровать взять, но для начала сделаем свет. Вот здесь вот свет. Вот здесь вот свет. Вот здесь вот свет. Так. Нам сейчас нужна кровать. Это мы на потом оставим. Поспать нужно. Melon Playground скоро выйдет. Обновление жду не дождусь. Так. Ну, короче, вот это потом здесь вот так вот. Здесь тоже делаем окошко. Ну, здесь, короче, вот так было, я не помню. Вот так вот делаем. Ну, вот так вот, короче. Так вот делаем красивенько для декора. Как там все ржавое. Потом дальше вот так вот. Ну вот здесь вот нужно пока что позакрывать. Тут у нас окон нету, тут тоже окон нету. Здесь все закрытое. Ну, короче, можно дальше взять просто вот такой вот камень. Тоже будет красиво. Ну, вот в туалете-то камень нужен. Вот здесь вот в ванной. И где это находится? Там уже все старое. Так. Вот здесь у нас окошко было. Ну, давайте пару кирпичей вот так вот поставим. Так вот. Так вот. Так вот. Так вот так. Так вот так. Чтобы красивенько было. Вот здесь, вот здесь, вот здесь. Вот здесь. Нет. Так. Так вот так. Кстати, там тоже ржавое место было. Вот здесь вот берем. И делаем такое ржавенькое место. Кирпичи ржавые. Так, сколько минут? 9 минут. Ну ничего. Потом загружать. Вчера, который ролик я про третью часть
главы снимал, 4 часа загружалось. Вот это да. Так, ну потолок. Потолок нечего. Просто вот так, вот так, вот так, вот так. Так, вот так. А двери потом вы сами сделаете, а декор я сделаю в следующем видео. Но пока что я сделаю только потолок, освещение. Потом все, мы на этом закончим. А в следующем видео я сделаю продолжение для декора. Так. Дверь мы потом поставим, ничего страшного. Так, вот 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 так. Кстати, на потолке тоже есть ржавые кирпичи. Где-то вот здесь вот 100% было. Так. Кто хочет, делайте любой декор. Ну, в туалете, конечно же, делаем вот такое вот освещение. Так. Ну, блин, простите за эту рекламу. Так, погоди. Так, все, реклама закончилась. Как же я ненавижу эти рекламы. Кто тоже, пишите в комментариях. И я вам уже говорил, пишите, какие ролики мне еще снимать. Потому что идей у меня мало. Darf Play. Так. Кстати, подписывайтесь на Darf Play, он крутой парень. Так. Так. Но можно еще и доски вот так вот по разным местам. Это же старое место. Камни вот так побросаю. Так. Вот здесь вот. Так. Вот так, вот так. Так, вот так, вот так. Здесь можно вот так. Так, вот так. Вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так. Ну, короче, вот так, вот так, вот так. И дальше все вот так. Вот так. И, кстати, спасибо моему другу Тушой. Он мой подписчик. Спасибо ему большое за то, что научил, как снимать игры. Тушой, привет. И, кстати, подписывайтесь на его канал. Он тоже крутой парень. Так. Ну, короче, пока что все. Ну вот, собственно, все и готово. Вот здесь вот немножечко освещения делаем. Так, это убираем. Ну, специально вот так темно сделаем. Это же дом маньяка. Так, вот здесь вот закрываем. Так. Вот так. Да, там были ржавые места. Еще вот здесь вот я сделаю. Здесь маленький проходик будет. Вот отсюда. Вот так. Убираем. Ставим вот. Дверь сюда ставим. Факелечек ставим. И все, короче, мы сначала появляемся. Ну, ребят, всем пока. Так, ребята, еще не пока. Почему же... не ломаюсь ничего. Ничего не сломалось, нет. И мы появляемся в клетке, открываем, вот так выходим, отмечку, неважно. Ну, короче, ребят, всем удачи. Что ж такое ты будешь делать, почему у меня лагает? Ну, всем удачи. И всем пока.